А так, Артём, на самом деле, я вам хочу сказать, у вас очень прикольно, мне понравилось. Я думаю, мы тут сегодня сделаем жаришки. Чего бы вы хотели? Сегодня у вас предстоит выбор. Да, да, да. Есть, короче, Варик, либо я, ну, подвижу микрофон, понял, ну, как поиграет, понял, там такое. Вы тут постоите, шуклятками покачаете, понял. Там, либо же может сегодня выступить неизвестность, ребята. Неизвестность? Скурил мешок травы, что-то по кислоте. Проделал много черноты, был горе на коты. На плоту педали, там базы залетали. Вижу, как без печали, всю ночь танцевали. Все мы тут гоним, только я на мустанге, а вы на галимом пони. И это не ирония судьбы. Тут получилось так, как решил я, а не хотела ты. Отношения с маромойками мне не нужны. Мне бы почирикать, товар покажи. А ведь подруга ясно излагала. Не веди с начары этого бабая. Но ты не смогла, а он походу смог. Так что держи коллекционный замерок. Как же так? Ты не поняла намек. Намечек. Намерок. Коллекционный намерок. Твой от сердца ключик для меня брелок. Просто брелочек. Стоило мне только светануть наличкой. В социальных сетях заскрипела личка. Вроде как я не богатый папик. Чё ж вы хотите все прокатиться на моей шляпе? Это не аттракцион одежды. Можем почирикаться, но только безвозмездно. Чёрная бездна, почва всех твоих желаний. Как я рад, что ты не жена мне. I ain't telling she's a gold digger. Но палит на кошелёк. She ain't messing with no broke niggas. Но залетела мне на болтника. Так же хочу сказать, ребята, любите свой город.